Я знову вітаю всіх глядачів телеканалу «Скіфі». У нашій студії вже з'явились нові гості. Сьогодні це драматурги Євген Марковський та Наталя Блок. Говорити ми з ними, звичайно, будемо про сучасну драматургію, і також поговоримо про фестиваль Лютий февраль». Тож я вас вітаю в нашій студії. Вперше. Номер нашої студії він незмінний 22 48 02. Ви можете сюди дзвонити або писати смски нам на мобільний. Це 095 17 33 895. Тож, якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей, ми вас просимо приєднуватись до розмови. У мене до вас перше питання зараз. Ще наскільки я розумію, триває фестиваль Лютий Февраль по всій Україні. Проте. Раніше, наскільки мені відомо, він був зосереджений саме у Херсоні, а зараз основну програму її змістили до Києва. Чому? Ну не зовсім змістили до Києва, там кілька городов. Це Херсон, Київ, Львов, Харків, Полтава, Черкаси. Тобто, є mm -hmm. да, ви абсолютно праві, всі інші роки він проходив Херсоні. Почему так? Почему? Ну, <Francis> «Ну, т -т -т… Это, в общем, связано с тем, что в этом году фестиваль приобрел как бы, не только всеукраинский, а еще и международный статус. И он немного изменил название. Раньше он был локальный театральный фестиваль Лютый Февраль и проходил действительно в Херсоне. Теперь он называется международный театральный фестиваль лютый фебр он уже как бы на международный уровень вышел поэтому решено было его организаторами и куратором фестиваля андреем мая маем и его помощниками что в этом году фестиваль будет на нескольких площадках по всей украине ну в том числе и в херсоне один день 10 февраля он был что происходило в этот день в Херсоне? Какая была программа? В этот день в Херсоне традиционно мы, поскольку мы являемся представителями Херсонского центра имени Всеволода Мейерхольда, мы традиционно каждый год в этот день отмечаем день рождения Всеволода Эмилича Мейерхольда, который жил и работал в Херсоне в начале 20 века. По нашей инициативе в свое время была установлена мемориальная доска в честь режиссера на доме, так называемый дом Скарлату, это улица Горького 32. И там мы обычно, мы и наши... Мы и гости фестиваля. И гости фестиваля мы да, отмечаем, да, собираемся, отмечаем так называемый перформанс, встреча с мастером. Мы читаем там выбранные места из пьесы Чехова «Три сестры». Это самая первая пьеса, которую поставил Здесь, в Херсоне, Мирхольд. Ну и вот таким образом было и в этом году, мы собрались, вот отметили... День, традиционное да, открытие. Фестиваль. Традиционное как бы не открытие но а Это было всегда традиционное да, открытие фестиваля, но Херсон, в этот раз да. это было традиционное открытие такого блока фестиваля в Херсоне. А потом у нас было 12 часов дня в литературном музее в гостиной Голубой читки текстов херсонских драматургов. Херсон очень богат на драматургов. Это, наверное, треть, если всех как бы, драматургов Украины. Молодых. Молодых драматургов, потому что это новая драма, такая молодая драматургия. И мы подготовили все драматурги, мы обговорили тему, выбрали тему соседи и подготовили драматургические тексты. Были читки этих пьес или текстов. Интересно то, что мы не показывали друг другу, мы не знали, кто что будет читать, и читали их в алфавитном порядке. И получилось, как бы получилось ли, или не получилось, какая, может быть, цельная картина или не цельная, но это как, как бы мини-спектакль. Ну, можно сказать еще, что в этот день впервые мы, пять драматургов Херсонских, собрались вместе и как бы один проект презентовали и себя самих, как группу уже. И сам этот проект такой, ну, мини-проект «Соседи». То есть, это, на самом деле, уникальное явление. Вот с Евгением обсуждали, потому что драматургических объединений еще не было. В Харсоне? Ага, ну, нет. я думаю, даже я не знаю, даже ну, вообще быть, были ли они вообще в истории. Но, как бы группы художников объединяются известные, группы по поэтов, да, но вот группа драматургов, так вот, чтобы они объединились, дали название и работали вместе, как бы мы о таком не слышали. Ми продовжуємо розмовляти з херсонськими драматургами з Євгеном Марковським та Наталією Блок, І В паузі під час кліпу ви говорили про те, що вирішили додати ще один день до програми фестивалю. Да, нам дуже понравилось те, що получилось, і ми вирішили продовжити. Вот, то есть мы договорились, что мы напишем еще дополнительные тексты на эту же тему. Какие они будут, мы не знаем, может быть, это будут тексты антагонисты к предыдущей, может быть, это что-то совершенно новое, и херсонские зрители смогут их услышать в пятницу 19 числа. В... Да, эта презентация состоится в библиотеке филиале номер 3, улица Рабочая, 76А, ну, на поселке в, э, в 5 вечера. В 17.30. Даже в полшестого что, собственно, может быть, это не совсем как бы в рамках фестиваля, но это мы, наша отдельная инициатива после того, как мы 10 числа собрались и презентовались, мы решили еще раз встретиться, а потом, может быть, дальше продолжать наши совместные такие вот студии и встречи со зрителем и слушать. Из нас это просто очень вдохновило. То, что получилось. Ну, стоит, наверное, перечислить всех нас пятерых, пока да, что пятерых. Пятерка у нас как бы была, значит, я Наталья Блок, Евгений Марковский, плюс еще драматургиня Елена Астасьева и драматург Александр Зырянов. И в этом году у нас просто как открытие года молодой драматург Виталий Гавура. Ему 21 год, и он пишет тоже замечательные тексты. Но ми не замикаємося. Ми сподіваємося, що цю п'ятеро будуть потім попавнути що, може бути хтось з'явиться в Херсоні, тому що Херсон багатий на творчі кадри. Мені б хотілося б вас дізнатись про те, як в як можна оцінити сучасний талант, вірніше, не сучасний талант, а талант сучасного драматурга. От як можна взяти текст, прочитати і зрозуміти, що ця людина має хист до саме до драматургії? Ну, это, наверное, да, может каждый отвечать лично, потому что у каждого ну, субъективное мнение. Но ну, для меня любое искусство, это, если это вызывает эмоции, может быть, даже негативные эмоции. И, во-вторых, это как бы э, актуальность. То есть современная драматургия — это то, что мы пропускаем через себя, и, ну, и выдаем как бы в форме текста. И если это актуально, если это цепляет за живое, то это, конечно же, хороший текст. Как вы можете оценить любую книгу? Осталось ли что-то после прочтения? Или мы посмотрели как, ну, какую-то комедию, или прочитали как билетристику бы, и забыли тут же? Или ну, часто другие действует таким образом, что мы слышим текст или видим пьесу, и мы даже, может быть, возмущены, но это происходит какая-то некая внутренняя работа. И после этого она может произойти прямо во время спектакля такой а может быть, через неделю нас догонит. Мы можем пересмотреть отношение и к теме, на которую мы пришли, и к самому тексту, или даже к проблеме, поднятой в этом. А если ничего не случилось, то это, конечно же, наверное, пустой текст, даже если мы смеялись и радовались, как смотря Ералаш, например. Но оно все равно мимо и ничего не перевернуло. Трудно сказати, це все суб'єктивно. Це суб'єктивно, так, звісно, це да. да, моє було. Мнення. Щоб ви, як професіонали, як люди, які безпосередньо займаються драматургією, радили почитати з сучасних драматургів, чи подивитись, я думаю, в інтернеті є багато вистав різних поставлених зараз сучасними драматургами, які, і, які люди вам безпосередньо подобаються і подобається їх творчість. говорить про украинских драматургов и, может быть, белорусских и российских. То есть, украинских, конечно же, это мне нравится очень. Дмитрий Левицкий, Наталья Ворожлиц. Кого мы, еще любим? Своих херсонцев, конечно, очень любим. Ну, сейчас как раз современная украинская драма переживает всплеск подъем и последние, последние пять лет появилось очень много молодых начинающих драматургов авторов текстов может быть не все они еще как бы профессионалы как вы сказали это профессионал это тот который наверное ну, прямо вот работает для того чтобы послать свой текст в театры да и там его уже ставят мы наверное так громко о себе не говорим но тем не менее наши пьесы тоже уже ставят и в том не числе все, даже но даже в академических театрах процесс идет то есть это вообще прорыв потому что еще до такого-то времени совершенно не было новой драматургии в наших классических репертуарных театрах теперь начали появляться то есть это для мне кажется для всей Украины для нашей культуры ну, очень хорошо то есть мы видим какую-то свежую струю они а ну, того же прекрасного, конечно мы всех уважаем и Чехова и Островского но из года в год одно и то же и оно может быть, уже кому-то, особенно молодому поколению, неинтересно. То есть ну, мы не можем. Мы хотим говорить на ну, том языке, на котором мы сейчас говорим. Нет, при этом мы классиков не хотим сбросить с парохода ну современности. Да, говорю, мы уважаю. просто хотим параллельно существовать и чтобы нас видели и слышали, пока мы еще вот живы, а не лежим на кладбище. Ну, да, сейчас вот хорошо, Ян и. Да, нагуменные прекрасные драматургия, то есть их ставят. Можно найти тексты почитать, почитать "Тупики", но мне очень нравится. Если нет возможности посмотреть, то эти тексты можно нагуглить и прочитать просто в форме пьесы. Почему, вы думаете, На вашу думку, почему сковалась такая ситуация, про которую вы с нами говорили с театрами академичными, что там не вернее, майже совсем не современной драматургии? Почему так стаётся? Тут трудно сказать, почему. Дело в том, что современная драматура и, и новая драма в ее рамках, как мне кажется, ничуть не хуже многих, а то и злободневнее многих классических текстов. И если руководители театров, академических, государственных, больших театров опасаются этих текстов, что, может быть, на них не пойдет публика, то это... Опасения совершенно напрасные, как мне кажется. Это свидетельствует э, об этом свидетельствуют примеры успешных премьер и репертуарных уже спектаклей по новым текстам, которые идут и в Киеве, в том числе в национальном академическом театре имени Ивана Франко, и те же проекты и в Харькове и в Черкасском академическом театре. Которые ставятся, и уже не один год туда и, идет публика mm -hmm. постоянно, там аншлаги. Ну, это зависит от руководства театра. Потому что часто работать с новой драмой очень неудобно. Это ну, новый текст, это может быть опциональная лексика, это могут быть темы, которые до этого момента не поднимались в театре или не поднимались серьезно. То есть, ну, у нас, как я смотрю на афишу, это часто фарс, фарс, комедия положения, фарс. То есть, зритель идет развлечься. Но есть очень много зрителей, которые хотел бы идти, думать, что-то выносить. Но, к сожалению, во многих театрах доступ, ему закрыт. То есть, они говорят, мы не ходим, что там делать. Мы бы пошли, но. Я думаю, что эта проблема остается То есть, актуально. Мы продолжим говорить с вами про это и после клипа. Мы продолжим разговор с харківським драматургами Евхеном Марковским и Натальей Блок. І в мене хотілося вас дізнатись про те, наскільки взагалі, я так розумію, що я знаю, що в Євгена точно ставили вистави в Україні і за кордоном. Я так розумію, вас, Наталя також. І чи співпадає думка режисера з вашим баченням? Чи буває таке, що ви не задоволені, наприклад, тим, що побачили на сцені? Ну, я мабуть сказати. Поскольку да, действительно, кое-что поставили. Ну, как раз у меня тот случай, когда мы с режиссерами, которые меня ставили полностью, работали в, в одной команде, и у меня никаких не, не возникало особых вопросов или разногласий, поскольку мы вот это преимущество живого автора, когда режиссер может непосредственно с ним общаться еще в процессе до репетиции, а потом еще в процессе репетиций, когда мы можем согласовать те или иные какие-то трудности, моменты, когда я могу подсказать, что нужно делать или как, как оценить речь какого-то персонажа, как он должен поступать с точки зрения режиссуры и актера. Поэтому все случаи, которые у меня лично были, и во время сценических читок, и даже во время уже непосредственно спектаклей в театрах, никаких разногласий у меня не происходило. Ни с нашими украинскими режиссерами Аркадий Непотелюк и Алена Снегурченко, ни с режиссером театра Royal Court англичанином, с которым мы тоже непосредственно на репетициях и вместе с актерами работали. Ну, у меня по-разному, на самом деле. Вот сейчас в Киеве идет мой, ну, по моей пьесе, спектакль «Фототоплес». Он для подростков, и мне, в принципе, нравится. То есть режиссер использовал очень много современного того, что было в пьесе. То есть там было много гаджетов, он выводит на стены эти все там переписки, смс как бы визуально подтверждает. Но было такое, что вот в Херсоне на проекте Стогольский синдром» ставили мою пьесу «Зона», и я совершенно не ожидала это увидеть. Ну, то, есть, то, что я писала, и то, что получилось, ну, это, конечно, не профессиональный режиссер ставил, но... Я, может быть, я была шокирована, но как бы ничего такого отражения не было. Но просто мне очень интересно, что мое видение и видение режиссера было, как бы, наверное, кардинально противоположно. То есть я думала, что я написала комедию, и у него получилась драма. Ну, насправді було таке, що я думала, що я написала драму, а у режисера вийшлась комедія. Текст можна інтерпретувати, да. Якого повинна, верніше, на які зараз теми найпопулярніше писати? Чи є якийсь, ну, я не знаю, такий рух, що от ми пишемо на тему, я не знаю, знову ж таки, тих же гаджетів, чи, я не знаю, на тему Євромайдану. Чи можна писати про все, і це буде актуально? Мені каже, це ні такого. Каждый пишет то, что ему близко, то, что его волнует. Но, с другой стороны, у каждого драматурга может быть одна пьеса на тему гаджетов, другая на тему э, войны, и третья на тему личной жизни. И это все ну, то, что его волнует действительно. И потому что мы люди, нас это все волнует одновременно. Ну, вообще насчета. все равно тексты современных автор, авторов так или иначе объединяются тем, что они современные, что они вот актуальные, и, а, они повествуют о о том, что происходит здесь и сейчас, или там несколько лет раньше. Ну, этим, наверное, отличаются наши тексты от многих классических, и в том числе и современных еще авторов. Можете вы, как Профессионалы, мы можем это так сказать, написать текст на заданную тематику. Вот, например, вам кто-то приходит и говорит, там я хочу про такую-то, такую-то пьесу. И что вы можете это сделать? Или все-таки это идея от там, сердца, души и так далее? Ну, мы можем начать взять заданную тематику, ведь мы взяли тему соседей написали пять абсолютно разных текстов. <laughs> вот. Но что получится? Ну, не знаю, конъюнктурно описать, наверное, сложно. Ну, или... Там все равно будет твой голос, твой стиль, и, ну, все напишут по-разному, все будет так, как хочет автор, скорее всего. Ну, лично мое мнение, как бы нежелательно для автора, для меня лично было бы вот идти на конъюнктурные, как уступки <laughs> и mm -hmm. под заказ писать. Хотя это, может быть, принесло бы какое-то материальное благо, но на самом деле ну, это не это, так это интересно. Это губит, на самом деле, запал и задор. То есть это превращается уже из творчества в работу, где работа, там рутина, где рутина, там уже нет искры, мне кажется. Ну, то есть вы все так описали, что прямо я, я не знаю... Я ж так понимаю, что вы получаете какие-то за свою работу, потому что всю, вся работа оплачена? Совершенно ничего Нет. подобного. <ият physical FootProfilo> Практически ни копейки мы не получили до сих пор. Но мы особо как бы не возмущены, ничего подобного. Хотелось бы гонорар получать, но пока что это все проходит мимо. А почему так? Почему такая ситуация возникает, на вашу думку? Ну, какие-то там копеечки были, там, допустим, у меня, когда шел сканинг, спектакль в Черкасском театре, то определенные поступления от процентов публики там поступали, и то я до сих пор это не получил. А так вообще, ну, я не знаю, надо просто больше ротироваться в театрах. Насчитали, но не получил. У меня ничего не получало. Или когда-то со мной такое случилось. Я написала пьесу и поставила это в рамках проекта, и мне заплатили гонорар. И актерам тоже. И так... Это было круто. Все-таки трогать кошки за свою работу, это как-то стимулирует, наверное. Было бы не про... Как бы нормально было бы. Я думала, что у вас творчество просто в чистом выгляде. Да, за славу работаю. Больше хобби. Ну как, не то, что хобби, а больше это ну, призвание в жизни, чем работа, конечно. Потому что у нас есть основные виды да, но заработка. Да, писать, и невозможно не писать, и ты никогда не думаешь. Ну, наверное, может быть, это вообще не получило лет бы пьесы, если мы бы думали, что за них мы получим деньги. Или получились бы совсем не такие пьесы, может быть, хорошие, а может, плохие, ну. Но... Ніхто не знає. Нас ефірний час підходить до свого кінця. Я вам зараз пропоную ще раз нагадати про той день ще один показів чи не показів, чіткий п'єс для того, аби наші глядачі змогли прийти. Да, Значить, в п'ятницю, 19 февраля, в 17.30, в бібліотеці філіалі номер 3 по адресу вулиця Робоча, 76А, состоїться. еще одна дополнительная презентация нашей драматургической, херсонской драматургической группы, которая сейчас называется пока что «Соседи». И, Нам вот, и само название э, этих текстов общее тоже «Соседи». Пожалуйста, приходите. Вход свободный. Да, вход бесплатный, можно потом обсудить тексты, что понравилось, что нет, что вы поняли, что Непосредственно услышали. Непосредственно с автором. Да, с авторами произведений. Поговорить с, с публикой, подискутировать. Я вам дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. Хочу нагадати нашим глядачам, що з нами сьогодні були херсонські драматурги Євген Марковський та Наталя Блок. Ми з вами побачимось одразу після кліпу.